Погоди, мы пришли сюда, Да никого нет. Люди Мы думали, что ты спишь. Да. Он даже нам сказал потише. Да. Там бы, Он да, я думал, тоже сплю. в пижамке, там, свои, с медвежонками. Это Вин. Беда. Ой, беда. У тебя сейчас такая халява. Открой мне там секретный тамбур Илья, какой-нибудь. это видео. Я знаю. Открой мне какой-нибудь тамбур там с кроватью. Ребята, я знаю, не боли меня. Позирует. Может, кто с ним поговорит? А где господин Свекла? Свекла, он там, в тамбуре. Женщины зажигаем. Женщина. А, понятно. Женщина? Выдала